Приветствую вас на канале Техревизор. Искали подборку лучших SSD-дисков, актуальных к покупке в 2024 году? Отлично! Я как раз подготовил объемный рейтинг SSD-шников. Давайте поможем друг другу. С меня подробный разбор каждого диска, подробное описание его возможностей, скорости работы, внутрянки. С вас лайк и подписка на канал. Чтобы наше взаимодействие стало еще комфортнее, я сразу разбил рейтинг на две части. В первой мы рассмотрим диски с интерфейсом подключения SATA, а во второй поглядим на более скоростные M2 накопители. Впрочем, если вы хотя бы на этом этапе понимаете, какой именно диск вам нужен, можете прям сразу мотать на подходящий тайминг, чтобы не терять время впустую. Вы уж там решайте, а я в любом случае начну с SATA моделей. Мне кажется, так интереснее. Дополню только, что за основу для удобства взял все диски в одном объеме, на 500 гигов. Какие варианты есть еще, буду упоминать по ходу событий. Чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы, а с вас лайк и подписка на канал. Ну что, поехали! Начну с SSD-диска форм-фактора SATA 2.5. Итак, открывает подборку AMD Radeon R5. Простой, недорогой SSD-шник для старого ПК или ноутбука. Так сказать, дать свежий вдох устаревшей технике. Он поставляется в трех объемах: на 256, на 512 гигабайт и на 1 терабайт. Не забываем про то, что по итогу мы получаем чуть меньше заявленного. Поэтому в вашем распоряжении будет процентов на 10 меньше памяти. Но даже с учетом для одной лишь системы будет достаточно моделей на 256 гигабайт. Ну, может еще какая-нибудь легкая игра или файлы, фотки и все такое. В любом случае тут стоит неплохая TLC память, которая не страдает выходами из строя, не крашится, данные не теряет и еще и живет неплохо так. Конкретно этой модели на 500 гигов AMD обещает 150 терабайт перезаписи. Не то чтобы это много, на фоне конкурентов даже маловато, но на годы вперед и столько будет достаточно. Конечно, кэша сюда не завезли. Об этом говорит сам контроллер Silicon Motion SN2259XT. Вот приставка XT и палит всю контору, а так хотелось. Ну, хотя бы немного. Все-таки еще быстрее загружались бы какие-нибудь легкие файлы и приложения. Но спасибо контроллеру за четкую организацию работы всего SSD. В этом плане к нему вопросов нет. Скорость выдает приличную. Как и обещает AMD, в тестах на чтение получается в районе 550 мегабайт в секунду, а на запись даже выше заявленного, около 500 мегабайт. Конечно, не космос, если сравнивать с M2 NVMe, но уж точно быстрее всех HDD. Поэтому этот SSD-шник от AMD точно подойдет, если вы не работаете в тяжелых программах, не играете в требовательные игры и хотите просто ускорить загрузку ПК или ноутбука. Еще и настолько бюджетно. Модель с 4 места. Patriot Memory Burst Elite. По сути своей тоже подойдет для легкого апгрейда умирающего ПК. Для гейминга и работы с тяжелыми программами я бы такой не рассматривал. А вот минимальные рутинные задачи по типу скроллинга ленты в соцсетях, серфинга по интернетам, просмотра фильмов и общения только в путь. И есть несколько моментов, за которые этот Patriot мне понравился больше прошлого AMD. Во-первых, тут огромная линейка памяти на выбор. 120 гигабайт, 240, 480, 960 гигабайт и 2 терабайта. В общем, под любые задачи и потребности. Хоть чисто под одну игру берите, хоть по тонну разного материала. Правда, реально для терабайтных потребностей он все-таки медленный. Тут уж лучше рассмотреть SSD посовременнее. Но если вы хотите загрузить на него пару терабайтов фоток, которые просматриваете раз в несколько лет, то в таком случае Patriot очень даже подойдет. На диск объемом 480 гигабайт заявленная скорость для чтения у него 450 мегабайт в секунду. Для записи 320 мегабайт в секунду. Поменьше, чем у AMD, но какой-то серьезной разницы в скорости работы не замечено. Разве что только на тестах. А так контроллер здесь стоит ровно такой же, поэтому никакого нам кэша. Но тут же вырисовывается еще один плюс – цена. Такой Patriot выходит процентов на 20 дешевле того AMD. Итого за пару тысяч ожидать еще и кэш, помимо адекватной TLC памяти, ну, немного нагло, я считаю. Кстати, если смотреть чисто на цифры, здесь Patriot обещает даже на 50 терабайт больше для перезаписи. Хотя вы и вряд ли испишете весь диск, но хотя бы на бумаге живет он довольно немало. А вот этот Kingston KC600 уже немного поинтереснее будет. Правда, и цена соответствующая.
Зато его уже можно рассмотреть в ПК посовременнее, чем i3 6100 и GTX 1030. Поставляется в трех версиях: на 256 ГБ, на 512 ГБ и на 1 ТБ. Но ключевое отличие от прошлых двух — контроллер Silicon Motion SM2259. Как видите, приставки XT тут нет, а значит SSD-шник помимо основной памяти имеет еще и буферную. И хоть ее здесь всего 512 МБ, но такие лайтовые задачи, как перенос небольших файлов, копирование какого-то массива и запуск легких программ уж точно сделает быстрее. Почему буфер и хорош? Что ему нужно намного меньше времени, чтобы достать информацию, которую мы запрашиваем прямо сейчас. Принцип тот же, что и с оперативной и постоянной памятью в вашем ПК. Притом сохраняется скорость чтения и записи 550 и 520 МБ в секунду соответственно. На больше SATA 3 и не способна. Поэтому как начинку не меняй и какие тесты не проводили, а скорость всегда будет в районе 500-550 МБ. Вопрос лишь в том, насколько стабильна такая скорость и как долго SSD-шник может с ней проработать. Этот, например, для объемов 512 ГБ может перезаписать 300 ТБ информации. И вот это уже скорее стандарт, свойственный большинству SSD. Огромное количество информации, которое 95% из нас никогда не используют. Вы скорее ПК обновите разом, чем этот SSD-шник испишите. Да и со стабильностью скорости тоже никаких проблем. Плюс кэш помогает. Но все равно небольшие просадки будут при работе с десятками гигов за раз и по мере загруженности SSD всякими файлами. Чем меньше свободного места, тем тяжелее SSD работать. Второе место за Crucial MX500. Старый добрый SSD-шник, который уже столько лет на рынке и все до сих пор не сдает позиций. Его можно назвать чуть ли не лучшим в своем сегменте 2,5 дюймовых SATA SSD. Он тоже отлично подходит и для совсем старых ПК, и для более современных. Оснащен все той же проверенной TLC памятью. Не обошлось и без кэша на полгига. На выбор есть все необходимые базовые объемы: 250, 500 и 1 терабайт. Поэтому еще тогда, году так в 2017-м, это было просто одно из лучших предложений, практически не имеющее конкурентов. Сейчас же конкурентов стало побольше, но диск стал лучше. В нем стоит все тот же самый контроллер SM2258, а 2259 отличается мелочами, поэтому не имеет значения, какая цифра на конце. Главное, что работает стабильно, скорость держит и не сбоит. Скорость ничем не удивит. 560 МБ в секунду на чтение и 510 на запись. Ну, спасибо, что стабильно. А за большим обращайтесь уже к следующей подборке, она совсем скоро начнется. Тут же могу только порекомендовать лишний раз не забивать память всяким мусором. В SSD-диске всегда лучше держать процентов так 20-30 свободными. И ему так дышать легче, и вы будете получать от него более быструю работу. Ресурс перезаписи для версии на 500 ГБ около 180 терабайт. Немного, не мало, но хватит надолго. В общем, выбирайте подходящий под ваши задачи объем, подключайте в SATA 3 разъем и получайте ускоренную загрузку винды и всех остальных приложений. А тот стандартный HDD можете отправить на покой. Ну и вот мы дошли до лидера рейтинга лучших SSD-дисков. Samsung 870 EVO его возглавляет. По характеристикам и качеству он показался мне самым лучшим. По цене вот только не сильно приятно. За такие деньги можно купить вполне сносный M2. Но если по своим причинам вы рассматриваете только SATA, то этот Samsung однозначно лучший. По объему он доступен на 250-500 гигабайт и на 1-2 терабайта. Скорость записи составляет 530 мегабайт в секунду, а чтение 560 мегабайт. Но вот тип памяти тут немного другой. Вообще, как заявляет Samsung, в SSD установлены хваленые MLC чипы, что увеличивает срок службы SSD, стабильность и скорость его работы. Но это скорее немного улучшенная TLC, так как пихать MLC очень дорогое удовольствие, не говоря о самом высокоскоростном типе SLC. SSD на такой памяти и не существует вовсе, разве что только кэш. Но свой профит апгрейднутая TLC память дает. 300 терабайт для объемов 500 гигабайт вам обеспечены. Контроллер в Samsung тоже покруче. Собственного производства Samsung MKX. В нем все микросхемы, чипы, ячейки памяти и остальные элементы, задействованные во время работы SSD-диска, тщательно продуманы. Нет никакого нагрева, сброса скорости и других тормозов. Есть только быстрая обработка данных и ваш комп, которому этого так не хватает. Единственный минус – цена. За такие деньги действительно можно купить более быстрый M2. Тем более, если в вашем ПК есть нужный разъем. Поэтому давайте сейчас посмотрим, какие M2 NVMe можно рассмотреть, если есть желание не просто ускорить полумертвый комп, а нормально так нагнать скорости для жесткого гейминга и работы с многогигабайтными библиотеками.
Теперь перейдем к SSD-дискам формата M2. Тут на последней строчке стоит классический Western Digital WB Blue SN570. Но его, конечно, я бы скорее взял для среднего домашнего ПК, чем для рабочей машины. Загружать Windows, запускать профессиональные программы, играть в нетребовательные игры, монтировать легкие видео и для тому подобных задач. Подключается он по NVMe третьей версии. Хоть и не последнего стандартно, но сам факт в более современном интерфейсе, если сравнивать с прошлым SATA. Из памяти доступен стандартный набор 250 гигабайт, 500 гигабайт и 1 терабайт. Тип все тот же, TLC. По сравнению с 2,5 дюймовыми дисками отличия никакого. Но весь сок здесь в скорости. За нее-то мы и платим. Конечно, от объема к объему этот параметр меняется. Но для модели на 500 гигов заявленная скорость чтения составляет 3500 мегабайт в секунду, а для записи 2300 мегабайт в секунду. Остальные объемы там 200 мегабайт туда-сюда. Но это и не сильно важно, так как такая пропасть с разницей в 5-6 раз по сравнению с SATA очень сильно ощущается. Загружается быстрее буквально каждое приложение, файл или игра. Поэтому если у вас до этого стоял или какой-то медленный HDD или SATA SSD, то отличие по скорости сразу бросится в глаза. Но не менее важно, что за всем этим делом следит контроллер от SanDisk. Надежный и производительный, а главное, ответственный и целеустремленный. Поэтому тесты доказывают, что WD нам не соврал и подтверждает заявленные скорости. Справедливости ради отмечу, что из-за таких скоростей и нагрузка на SSD-шник приличная. Почему он неплохо так греется? Никакого охлаждения здесь не предусмотрено, но при выполнении базовых задач переживать за перегрев не стоит. А вот на 4-м месте диск поинтереснее. XPG Gamix S50 Lite. По цене он выходит столько же, сколько и прошлый синий ВД. Но тут загвоздка в объеме. На Яндекс.Маркете есть только два объема, на 500 гигабайт и на 2 терабайта. Не самый жирный выбор, поэтому подойдет не всем. Но если вы ищете диск под систему с большим количеством информации или наоборот, для большего количества игр и приложений, то почему бы и не рассмотреть этот XPG. От прошлой позиции он прилично так отличается. Начать с того же интерфейса. Тут используется уже NVMe 4-го поколения, который обеспечивает в 2 раза большую пропускную способность. Правда, на скорости работы SSD это не так отразилось. Все-таки и тип используемой здесь памяти по-прежнему TLC. Для объема на 500 гигабайт при чтении можно получить до 3800 мегабайт в секунду, а при записи до 2800 мегабайт. Конечно, и это приличные цифры, особенно на фоне SATA и HDD. Но для 4-го поколения вообще не предел. Дальше сами увидите. Хотя по итогу диск все равно быстрее работает благодаря кэшу в 512 мегабайт. Поэтому как ни крути, а со своими задачами он справится немного, но быстрее, чем прошлый синяк. Контроллер здесь стоит один из самых базовых SM2267. Работает при этом хорошо. Из строя не выходит. SSD не перегревает, еще и обеспечивает до 370 терабайт перезаписи. Вполне приличный показатель для NVMe. Поэтому этот SSD-шник подойдет тем, кому прошлого WD Blue было маловато и хотелось бы все-таки еще быстрее за те же деньги. Но тогда нужно, чтобы и с доступным объемом желания совпали. Не забывайте. На 3-е место я решил поставить черный Western Digital WD Black SN850. Тут с объемами проблем нет, выбор достаточный. На 500 гигабайт, на 1 терабайт, на 2 и даже на 4 терабайта. Но больше всего мне понравилась возможность устанавливать этот диск в PS5. Мало ли, кто как раз ищет что-то подобное. Этот SSD-шник официально сертифицирован Sony, то есть он подходит под все требования приставки, и интерфейс подключения, и минимально необходимая скорость работы, и даже просто размеры самого диска. В то же время WD Black без проблем устанавливается в ПК, подключается по разъему NVMe 4-го поколения. И вот здесь его возможности раскрыли получше, так как в пике скорость для чтения составляет 7000 мегабайт в секунду, а для записи 4000 мегабайт в секунду. Очень высокие показатели, практически максимальная для SSD типа M2. Память при этом не меняли, поставили все ту же TLC. И от половины гигабайта буферной тоже отказываться не стали, поэтому диск в тестах показывает высокую скорость работы, а благодаря контроллеру WB Black G2 еще и стабильную. Ресурс перезаписи такой памяти, как всегда, находится в районе 300 терабайт. В этом плане ничего нового. Из приятного дополнения на SSD-шнике есть радиатор для охлаждения. Все-таки мощи немалые, требует дополнительного отвода температуры. В PS5 все предусмотрено с учетом этого радиатора, поэтому все становится как надо, не переживайте.
Этот диск я бы порекомендовал геймерам и работягам для работы с крупными файлами. Конечно, SSD-шник не идеален, есть варианты и получше. Да и по цене такой WD тоже не радует. Но все в угоду скорости работы и стабильности. Вот, например, Kingston Fury Renegade. Он не имеет встроенного радиатора, поэтому немного дешевле получается. Но тут тоже нужно понимать, на чем экономите. Если не собираетесь гонять диск частыми тяжелыми нагрузками, при которых он будет держать нормальную температуру, то и никакой радиатор не нужен. Но если вы хотите выжать из него все соки, то лучше не экономить и докупить простенький радик. Так диск и скорость будет выдавать хорошую и прослужит дольше. А так, я бы смело назвал его одним из лучших SSD типа M2 NVMe. Еще лучше только одна последняя модель. И этот Kingston дешевле из-за другой начинки. Например, от первого места его отделяет контроллер. Здесь стоит базовый Phison E19. Ни в коем случае это не делает его плохим. Как раз таки наоборот. Он зарекомендовал себя с лучшей стороны, так как часто устанавливается в топовые SSD. Но на рынке есть претенденты и покруче, соответственно, за большую стоимость. Конечно, при работе диск греется, но контроллер за всем следит и не дает излишние нагрузки. Поэтому где-то скорость само собой урезается, чтобы не попалить ничего, вытягивая на стабильную работу без жестких просадок, чтобы можно было адекватно запускать требовательные игры и тяжелые программы для того же монтажа, 3D-рендеринга и работать в них. По скорости этот диск не огорчает. 7300 мегабайт в секунду для чтения и 3900 мегабайт в секунду для записи. Плюс стандартный объем кэша в 512 мегабайт. Ну и объем диска состоит из трех вариантов. На 500 гигабайт, на 1 и 2 терабайта. В таком темпе скорости диск способен перезаписать около 500 терабайт информации. Ну и на первом месте, очевидно, стоит Samsung 980 Pro. Как говорится, если SSD, то Samsung. Это уж прям совсем жирный вариант для тех, кого не парит цена. Просто взял не глядя, воткнул куда нужно и концентрируешься на задачах. А Samsung без лишней суеты все сам сделает. Подключается он по NVMe 4. Скорость записи развивает до 5000 мегабайт в секунду. Звучит круто. По крайней мере, рекорд среди всего рейтинга. Скорость чтения тоже где-то в районе 7000 мегабайт в секунду. Это уже база. Но намного больше мне понравилась MLC память. Само собой, это не MLC чистой воды. Ситуация та же, как и с 2,5-дюймовым SSD 870 EVO в прошлой категории. Но на деле эта память все равно получается быстрее и выносливее всех остальных TLC. Хотя поэтому Samsung сильно выделяется на фоне конкурентов. Но и контроллер здесь тоже добротный самсунговский, поэтому работает слаженнее, чем какие-либо Silicon Motion, Phison или SanDisk. Поэтому скорость у этого SSD намного стабильнее. Да и не сказать, что он сильно греется при таких мощностях. Плюс у него очень большой ресурс, около 1200 терабайт. Вообще нехило получается. Поэтому в совокупе Samsung 980 Pro выглядит интереснее всех среди других участников рейтинга. Этот накопитель идеально и надолго закроет потребность в быстрой передаче данных и работе ПК в целом. Хоть вы тащитесь от тяжелых игр в 4К разрешении на 3 мониторах, хоть вы профессионально занимаетесь своим делом, снимаете серьезный видеоматериал, работаете с огромными файлами на сотни гигов, которые вечно нужно туда-сюда перекидывать. В общем, ставить такой SSD чисто в домашний ПК для просмотра видосиков или думскроллинга ленты не сильно рационально. А там уж смотрите сами. По крайней мере, ваш ПК вам только спасибо скажет. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можете посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.